Здравствуйте! Сегодня я вам расскажу, как распалить пец каменковый. Но этот пец у нас уже, как мы его замонтовали, 1,5 года, и я очень задоволена от него, потому что он хорошо отапливает помещение, всю нашу квартиру. Квартира у нас 52 метра. И такой пец, достаточно одного пеца, такого, чтобы огреть вот эту комнату и все другие комнаты, которые мы имеем. От чего я начинаю? Естественно, все зависит от тяги. Я открываю найпер поддувало. Дрова. Какие должны быть дрова? Дрова мы заготавливаем березовые. Они должны быть сухие. Я их покупаю всегда, например, летом мы покупаем, просушиваем в таком специальном помещении эти дрова, они как бы высыхают, и до зимы, от лета, лето, осень, зимой, поздней осенью уже можно спокойно ими топить. Конечно, с чего начать? Растапливание такого пеца, да? Я начинаю. У меня есть еще заготовки, ненужная бумага. Но это может быть уже использованные какие-то счета, тут какие-то письма. Я никогда этого не выбрасываю, никуда не сдаю в макулатуру, а откладываю и сохраняю, чтобы потом можно было растопить пец. Можно, конечно, старые газеты растапливать, но я предпочитаю такую вот бумагу. Для растопки нам еще понадобится так. Конечно, понадобятся такие распалки, так называемые. Я их покупаю в магазине. Так они выглядят. Обыкновенные для распалки для гриля, тут пишут, что для пецов каменковых, гриля, и можно тоже распаливать ими какое-то огниво, как это сказать, забыла уже, как это говорится по-русски. Я беру вот такие распалочки. И они выглядят вот так. Вот такие шоколадки, можно так назвать. Это делается так. Заворачиваю. Вот такая шоколадка, можно вот так еще поделить на пол, по половинке. Беру из бумаги, заворачиваю, например, делаем так. Вот таким способом. И укладываю в пец. Поддувало должно быть открыто, чтобы был хороший ветер. Беру еще 2 таких малых половинки, 2 такие малые, и таким способом делаем такую колечку, как бы так. Вкладываем это все на дно нашего пеца.
Подбрасываю еще. Подбрасываю. Можно раз, два, три таких вот руки папира. А можно еще. И сейчас очень важно уложить такие лучинки, не лучинки, а дровишки такие маленькие. Например, можно вот так вот. И я укладываю, я всегда укладываю к левому боку к левой стенке пеца дровишки. Вот так. Еще и здесь такой сухой спирт. Он тоже очень хорошо горит, его тоже можно использовать для таких каменковых печей. Можно попросту на две половинки разделяем и тоже укладываем тут под наши дровишки. Теперь важная часть, чтобы не ожечься, я подпаляю вот этот спирт сухой. Спирт и наши дровишки. И подкладываем вот так вот дровишку. Сейчас не хочу закрывать, чтобы немножко вам было видно, как это все идет. Как будто бы загорелся спирт у нас. Подкладываю вот так подкладываю дровишки. Моя муська там. Немножко прикрываю поддувало и закрываю дверцы нашего пеца. Откладываю на бок дровишки и смотрим по ситуации. Если вдруг сейчас прогорит вот этот спирт сухой и бумага, если не загорятся дровишки, то я повторно начинаю зажигать этот пец. Но я вижу, что должны сейчас загореть дрова, потому что они должны быть сухие, а когда сухие дрова, хорошо горит. Погода у нас сегодня морозная. Морозная, и как пец в течение 5-10 минут начнут загораться вот эти маленькие дровишки, мы подложим уже более крупную дровишку. Можно уже подложить. Я тут имею здесь вот такие, можно такие среднего размера. Среднего подкладываем. Дым сюда идет, но ничего страшного. Очень хорошо подкладывать вот такие березовые дровишки с такой корой березовой. Называется береста. Она очень хорошо горит. Я тоже всегда покупаю березовые дрова, потому что береза очень, если она сухая, то очень хорошо и быстро загорается. И вот так можем подложить. Так можно убрать. Ну, сейчас я сейчас покажу вам ближе, как пец разгорается. Сейчас покажу поближе. Вот.
И разгорелся, как будто наш пец. Сейчас загорятся уже средние дрова. Можно подождать еще каких-то пару минут и подложить. Это тоже очищенная от коры, правда, береза. Чтобы можно еще есть такая функция в этом печи. Конечно, есть регуляция. Да? Регуляция это когда уже сильно разгорится, и можно регулировать тепло, так? Но это когда уже будет хорошо гореть пец, то есть здесь регуляция, мы закрываем на 2, тогда уже огонь немножко уменьшается при парении, и тепло дается уже, не выходит это все в трубу, а тепло уже будет поступать дальше в помещение. Но это когда уже хорошо горит. И здесь мы регулируем, здесь вот сейчас стоит тройки, можно на двоечку поставить, на ритыки, на иголки. Но это когда уже очень хорошо горит, тогда уже тип, когда пец уже разгорится хорошо, очень горячий, тогда можно переставить ритыки, тогда уже будет медленнее гореть дрова, и не будут они быстро сгорать, и тепло будет больше идти в комнату. Ну, мы пока оставим на тройке, не знаю, оставим пока на тройке, можно открыть немножко, а еще забыла сказать, здесь, когда видите, что пец, дрова уже прогорели, начинают уже, если дрова не очень сухие, то так и тлеют, как-то и тепла нет от того, что им нужно здесь сделать, есть тут регуляция такая по столбу. Сделать поменьше до коморы, и тогда уже поменьше кислород до коморы, и тогда лучше разгорается. Так? Здесь можно тоже регулировать себе. Если нужно поправить, уложить дровишки.